В НБА стартует новый сезон и представителей от России в лучшей баскетбольной лиге мира как никогда много. Четыре россиянина, четыре команды и одинаковые шансы закрепиться в основной ротации. Алексей Швед, лидер сборной России, свой первый сезон в НБА провел на достаточно приличном уровне. В клубе Миннесота Тимбервулс на Алексея рассчитывают, и он является неотъемлемой частью разработанного тренером Риком Адельманом механизма. Швед – игрок разносторонний и любит задействовать своих партнеров. В напряженные моменты Алексей играет хладнокровно и не раз по ходу минувшего сезона ему предоставлялся шанс на решающий бросок. Чтобы стать незаменимым для Тимбервулс, шведу стоит прибавить в защите. Но он игрок умный и легко обучаемый, так что с каждым годом Алексей будет становиться все сильнее и сильнее. Тимофей Мозгов, центровой Денвер-Наггетс никак не может назвать свой предыдущий сезон успешным. Игрового времени он получал мало, так что шансов продемонстрировать свои спортивные навыки у него практически не было. В новом сезоне у Тимофея появится больше возможностей и больше игрового времени. Его главный конкурент Коста Куфос покинул Денвер и теперь будет защищать цвета Мемфис Гризлис. Также ушел из Денвера и тренер Джордж Карл. А значит, все двери перед Мозговым открыты. Теперь все зависит только от него. Мэтр российского баскетбола наконец-то получил то, чего он хочет. Андрей Кириленко подписал контракт с Бруклин Нетс, и это предоставляет ему шанс на завоевание чемпионского титула НБА. В способностях Андрея никто не сомневается. В личной опеке главных звезд команд соперника ему по-прежнему нет равных. Против него приходится сложно даже Леброну Джеймсу. Так что новоявленному тренеру Бруклина Джейсону Киду несказанно повезло. Такой игрок, как АК-47, возможно, и станет недостающей деталью, которой НЕТС не хватало до чемпионской короны. Выбранный на драфте под 19 номером Кливленд Кавалерс Сергей Карасев имеет все шансы закрепиться в основной обойме команды Майка Брауна. Коллектив у Кавалерс молодой, а значит возможность попробовать свои силы на паркете будет практически у всех игроков. Юный и талантливый россиянин не исключение. Свой сезон в Европе Сергей провел уверенно и набирал в среднем 18 очков за игру. Так что тренеру Брауну стоит серьезно отнестись к персоне Карасева, который свои минимальные по первому сезону минуты способен провести с максимальной для команды пользой. О том, как оценивает шансы своего сына, нам рассказал главный тренер «Триумфа» и сборной России Василий Карасев. Я думаю, первый сезон для него, наверное, самое главное попасть в состав, закрепиться в составе, получить какое-то там небольшое игровое время, потому что все-таки действительно, ну там... Ну, очень отличный баскетбол, очень отличный баскетбол, все вокруг него как бы тоже э, новое, да, и немножко надо к этому адаптироваться э, и сразу так, ну, наверное, сложно будет показывать какой-то очень хороший результат. Но все будет зависеть от него, от его самоотдачи, от его работы, как он будет хотеть дальше прогрессировать. Надеюсь, что у наших российских ребят у всех все получится все, что они захотели. И у Мозгового, и у Шведа, и у Кириленко, и все предпосылки для этого у них есть. Но адаптация, конечно, не так все легко. Скажем так, немножко и график тренировочный другой, потому что то, что вот мы с ним созванивались, он рассказывал. Э, Прецизован подготовка, особенно для молодых игроков, это 4 часа утром, 4 часа вечером. Э, ну, скажем так восстановление там на уровне, поэтому ну где-то справляется, справляется. А что касается языка, ну, у Сергея больших проблем с этим нету, то есть он общается и как бы даже отмечают и тренера, там и журналиста, что довольно-таки неплохо он говорит по-английски, все понимает, ну может быть немножко где-то что-то выразить свои какие-то фразы, но пока языка ему хватает. Наверное, самая большая проблема то, что он озвучивает это где-то Нехватка, наверное, друзей, родственников, родителей где-то скучно, потому что в чужой стране да, один все-таки хочется иногда с кем-то поделиться, да, как-то просто побыть, отвлечься от баскетбола. Да, поэтому на данном этапе где-то сложновато. Ну, я думаю, что со временем то есть и друзья, и родители будут приезжать к ними. Очень неплохая команда. У них тоже такая концепция, наверное. Построение баскетбола, как мы здесь хотели в Триумфе, они играют от защиты в первую очередь. И очень много времени уделяют защитным построениям каким-то. А, ну, вы, вы знаете, там любой человек может и забить, и что-то сделать в нападении. То есть там больше, наверное, какой-то свободы, да, какой-то индивидуальной игры. Ну, к этому тоже надо привыкнуть. Вся твоя жизнь должна быть подчинена баскетболу, если ты хочешь действительно играть на этом высоком уровне. Где-то, может, и проблема российских баскетболистов молодых, да, что на каком-то этапе они немножко начинают успокаиваться, самоуспокаиваться. Да, то есть вроде бы их все здесь устраивает в России, так скажем так, и в финансовом плане, и в каком-то, может, игровом плане. Ну, наверное, вот в этом где-то причина и кроется.